6:30 наброс. Вот у этих берешь. Собака пошла в палас. «6:59 подъем. На 180 метров подъем. Куда бежишь? И ухо оборвано. Куда бежишь, блядь, а? Куда бежишь? А ну скидывай давай! А в 3 минутах, наверное, собака, блядь. Если не в 4. Искай давай. Юра, тут. Сюда пошел. Сюда, Юра. Тут. Вот. Сюда пошел. Искай тут. Искай, давай. Искай, давай. Ой. О, нашла, продолжаем гонять. К Лёшке пошел. Ух, хорошо заливает, смотри-ка. С подголоском бывает. Пойдем, ну что, 55 минут гона где-то. Нормально, тут у речки она перегнала вот эту дорожину к реке. Скололась опять. Пошли, Вилка, пошли. Там, блядь, скотину сейчас выгнали. Слышу, там бараны, хуяны. Снимать собаку. Пойдем, Леш, молодец, да. С дороги тебя тут где-то опять надул, наверное. Пойдем, вот такие.